Аллилуйя. Слава нашему Господу, Иисусу Христу. Слава Богу. Слава Богу, что есть Иисус Христос. Аллилуйя. И Дух Святой. Слава Богу. Аллилуйя. Спасибо Богу, что мы сегодня здесь, на этом месте. Мы сегодня собрались в Доме Божьем. Сегодня будем славить нашего Господа. Аллилуйя. Мы собираемся вместе чтобы прославить нашего Бога, чтобы возвеличить нашего Бога, чтобы услышать слово назидание. Аллилуйя. Это прекрасно, что мы собираемся, что мы имеем такую возможность собираться вместе, поклоняться Богу, слушать слово Божье. Это прекрасно. Слава Богу. И знаете, перед первой молитвой сегодня я хотел бы за, зачитать Псалом, Псалом 118 и с 14 стиха по 17 стих, пожалуйста. 117 псалом с 14 стиха по 17. -й. Отлично. И здесь Давид поет. Господь, сила моя и песня. Он соделался моим спасением. Глаз радости и спасения в жилищах праведников. Десница Господня творит силу. Десница Господня высока. Десница Господня творит силу. Не умру, но буду жить и возвещать дела Господни Божьи. Слава Богу! Вы знаете, прекрасный Псалом, но ну, я выбрал отрывочек. Он, он такой хороший, знаете, сегодня прекрасный. И самое первое, что Господь сила моя. Это самое первое, что это Господь сила моя. Для каждого из нас Господь есть сила. Но здесь мне понравилось то, что глаз, радости и спасения в жилищах праведников. И десница Господня творит силу. Еще раз. Десница Господня высока, Десница Господня творит силу, три раза Десница Господня. Аллилуйя. Главное, что Десница Господня творит силу, сила ее. Господь велик, Он могуществен, Он силен. Он силен. Он очень сильный. Очень нету на земле ни человека, никого, кто сильнее его, он силен. И хочу вам еще одно сказать. И любовь его такая велика, что на земле и на небесах нигде нет такой любви, как у него. Сила велика, десница велика и любовь велика. Это прекрасно. И все в нем, все в нашем Господе. Аллилуйя. Давайте поднимемся на наши ноги. И первая молитва к нашему Господу. Поблагодарим Господа. Господь, спасибо.